Всем привет, с вами Жека. Сегодня же у нас будет игра Стикман. Да, давайте начнем. Сегодня у нас будет карта вот эта вот. Не первая, как всегда, у всех. У меня взлом, если что, так что не надо мне там где-то писать. Так быстро, так быстро. Ой, я не буду. Знаете, чего я сейчас выбрал? Просто тележку. Я просто без реквизитов сначала. Стой. Блин, подождите. Я просто Wi-Fi убрал, чтобы реклама типа не мучила меня. Да почему ты? Давай. Ой, ты чё ты? Ой, все, давай. А вот тебя вот это типа бункер. Ой, я типа влетел туда, если что. Вылетел это не я. Самоубийца какой-нибудь. Когда это... Вы сидишь в компе. Стойте, куда вы? Ой, ё-моё. Вон кусок тела мой, берите. Будете его изучать потом. На самокате сейчас. Так, ладно. Вот на фитбол это бессмысленно вообще ехать, и на кроватке тоже. Ну, в принципе, на кроватке нет, на скейте сейчас попробуем. Ну-ка. Ну ладно, такое сойдет. Давай. О, давай. О, защита. Ага. Там, если что, защита, да, типа есть. Потом дойдет. Стойте! Это что? Ой-ой-ой. Давай. Просто выброс. Нет. Давай, без перелома. Ну зачем я на это нажал? Ну давайте джип. Он же всегда, да, спасает нас. А может, это первый, просто когда я играл, он меня всегда спасал, и сейчас я не знаю. Да, давай. Да, он спасает. О, походу у вас в топ сам спасательных машин будет. Это не я. Короче, он типа залетел, блин. Вот это вот так вот. Я ничего. Ну-ка, так. Насчет ли у нас подкаст? Так, ты было. Это спортбайк был. Перепутал немножко. Давай. Гази. Ой. А у нас не спас. Угу. Ладно, еще раз. Опа. Вот это сейчас. То, что нужно. Давай. Где в начало улетели? Там подкинули колесо. Сейчас. Он говорит, сейчас на ракете будем. Поможем первому человеку. Ну я залетел туда только с первым. Короче, там залетел. Вот сейчас мы с реквизитом.
Но это не получится. Я не нажимаю это. Ну-ка. О, нифига себе. Башка вообще куда-то улетела. Ну-ка, грузовик на средней рампе. Почти. Чуть-чуть их. Понятно. Вот это. Ну, опять не хватило. Понятно. Все понятно. Блин, опять. Вот откуда это уже взялось? О, это самое жесткое сейчас будет. Давай. Блин. Это же самое жесткое должно быть. Блин, я один тот момент просто пропустил, блин, не смел. Такой не пропустил. Ой, ё-моё. Ладно. Джип нас опять, да, спасет? Так, ты, блин, я же пропустил. Давай. Ничего, тогда везет. Ой. Вот эти сейчас тоже пришлось. О, давай. Катись. Тихо. Не без башки будет. Ничего, я вам зато мотоцикл подогнал вполне. Нормально. Все. Сейчас вам убили. Стойте! Стойте! Ну, башка улетел. Ну, ничего страшного, да? Ничего страшного. И самое начало. Ой. Мотоцикл самому. Кстати, видео у нас сейчас будут идти по 10 минут. По 10. Ну-ка, джип. Нет, это совсем маленькая. И что? И это тоже. Удачи, полета. Я придумал. Стой, давай. Подожди. Нет. Да. Вот. Я вспомнил что-то такое. Вот ты, блин, вообще. Мне надо не так вот. Почему я напрямую не хочу это сказать? Потому что там нет метеоритов и для челленджа. Миссия выжить. Ну, вполне выжил, только себе руки переломал. Ну-ка. При первом же запуске того захлебали уже. Уже колебалки на метеориты. Давай, ну хоть сейчас. Нет. Давай, ну что нам видите? Рядом было. Ну
ладно, на этом все, ребята. Закончим. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите комментарии, какие еще нам челленджи делать. А на этом все. Вот. За сегодня напишите, если не будет, то я сам какие-нибудь придумаю челленджи и все. Так, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите комментарии. Всем удачи, всем пока. С вами был Жека.